Программа Харьков онлайн день продолжается, шановні друзі. Я ведучий Андрій Бурдо, Вітаю всіх тих, хто приєднався до аудиторії канала ОТБ останнім часом. 28 травня о 14-й годині в галереї мистецтва Слобожанщини відкривається виставка художніх робіт переможців п'ятих ювілейних дельфійських ігор Слобожанщини, надія, молодість, талант. Наші гості, шановні друзі, віра Лагутіна, завідуюча галереєю мистецтва Слобожанщини і Ірина Толочко, методист обласного навчально-методичного центру підвищення кваліфікації працівників культосвітних закладів, розкажуть нам. Про цю подію більш докладно. І перше питання до вас, пані Ірино. Дельфійські ігри о, проходили у Харкові вже в п'яте. Є певні напрацювання, є вже певні традиції. Нагадайте нашим глядачам, що це за ігри, у чому їх автентичність, в чому їх унікальність для Харківщини. Дякую. Очень цікавий вопрос і дуже важливий. І Харкову є з чим похвалитися і гордитися. Ну, как я люблю всегда об этом говорить, Харьков был, есть и будет, я надеюсь, первый. И таки да, в Дельфийских играх тоже. В принципе, дельфийские игры это международное движение, очень серьезное движение, имеет свои корни. Корни уходят аж в Древнюю Грецию. Mm -hmm. То есть, если Олимпийские игры знают все, то о дельфийских играх ну, может быть нет. Олимпийский все. спортивный, спортивный а змага... дельфийский це... совершенно верно всех видовых художник. искусств. Угу. И художников, и актеров, и музыкантов все идет угу. оттуда. И вот в свое время, уже около 10 лет назад, Украина тоже влилась в это движение. Но Киеву было предоставлено почетное звание молодежи, юношей и молодежи. Соревнования. И только Харьков единственный город Украины имеет почетную вот такую возможность проводить детские дельфийские игры. И в этом году состоялись уже пятые юбилейные. Все эти годы у нас разный был подход. Самые первые у нас очень много номинаций было. Потом в разные годы мы брали несколько номинаций для того, чтобы шире, угу. глубже показать какие-то направления. А в этом году в связи с тем, что юбилейные, мы показали абсолютно все направления. Всю палитру. Всю палитру, которой обучаются наши дети. Это и художники, и музыканты, и танцюристы, театралы. Ну все, все, все направления, mm -hmm. а музыканты тоже абсолютно все направления, и солисты, и ансамбли, и балы и формы, большие формы, все, чему наших детей обучают в Харькове. У нас очень большое количество, ну если точно сказать статистику, более 1700 детей приняли участие, да, и города, и области. Серьезная цифра. Очень серьезная цифра, mm -hmm. и очень мы довольны результатами. Все-таки это творческое такое соревнование очень приятное, детям очень интересно, проходит по олимпийскому принципу. То есть с утра начинаются соревнования, и в конце дня по каждой номинации подведение итогов угу. вручение либо медалей, либо Луны. кубков, если это коллектив, все это здорово, ну, либо грамоты, потому что победители разного уровня лауреаты, дипломанты. Ми, звісно, устали, ну приємна така усталость, результативна. Ми бачимо, що діти наші ростуть. А от ви упомінули 28 восьмої. -е. Так, это це одна із постацій. Це да. саме художня творчість да. э, дітей. Я нагадаю, що дійсно навіть і назва э, девіз, надія, молодість, талант. От зараз ми э, беремо тупостась талантів, яка в двадцять. Да, Виражена саме в художніх роботах. Отже, yeah. галерея мистецтва слава женщини не просто не могла пройти повз цієї події, і тому протягом э, двох тижнів э, так э, приблизно? Yeah, на протяжні двох тиждень з 28 по 13 юня в галереї мистецтва женщини всі желаючі зможуть увидети ці нівероятно світлі, радісні. Детські роботи. Ну, э, до речі, шановні друзі, ви бачите, що наша студія прикрашена э, декількома э, дитячими роботами. Ну, ці роботи ви маєте можливість вже побачити. Але зараз у, тут у мене на столі ще декілька э, робіт. Я хочу ще їх продемонструвати. Робота Гуднової Євгенії. Гудкова Євгенія це якраз раз лауреат, це золота медаль. В младшей номинации дети соревновались в двух возрастных категориях младшей и старшей номинации. Не просто соревнования, вы видите, у нас в студии расставлены домашние работы это натюрморты с обязательным содержанием игрушки, а на конкурсе было специальное задание. Во-первых, еще с осени никогда не готовились, мы предложили им читать, активно читать, и на конкурсе непосредственно дети выполняли задание. Жеребьевка была. Вот в младшей э, вековой группе. Они выполняли работу на 12 месяцев маршака, а mm -hmm. старшую вы держите mm -hmm. в руках, это тоже золотая медаль. Маргарита Победитель... Кравченко. Маргарита Кравченко, учени... да, ученица э, Харьковской репинки, как мы ее mm -hmm. называем, детской художественной школы номер один. Это иллюстрация к Снегурочке Островского, вот такое интересное mm -hmm. видение. Работы очень интересные, я вообще обожаю наших художников. И таланты не иссякают на Харьковщине, и подрастают новые очень талантливые дети. Работы такие разные, в разных техниках. 28 у нас есть возможность, благодаря галерее, с которой мы очень дружим, экспонировать результат художников. А 30 у нас будет концерт, итоговый концерт. Юних побідітелі дельфійських ігр, музикантів. Добре, я хочу сказати, шановні глядачі, що ми зараз маємо, маємо можливість продемонструвати вам ще декілька робіт, які брали участь у п'ятих ювілейних дельфійських іграх. І прошу режисера ефіру вімкнути ролик, де саме ще декілька дуже яскравих таких робіт. Да. Дивиться, друзья, это вот это, например, работы, вот перед этим была мальчика из Пятигорска, очень дальний поселок городского типа, угу. Балаклейский район, тоже попал в победители, тоже его работы демонстрируются. Надо сказать, что в галерее будет представлено 60 работ. Угу. 30. И, и вот конкуренция, поймете меня, насколько жесткая у нас внутри. Конкуренция из 130 участников, художников, только 30 человек попали в победители. Угу. Вообще у нас настолько хороший высокий уровень художественной школы Харьковской, что наши дети художники уже многократно, и педагоги знают, намного легче подбедить нашим на международном всеукраинском уровне, угу. чем вот тут у себя дома. Настолько хороший высокий уровень, да. Это так и есть. Если наши дети отправляют куда-то работы, стопроцентная гарантия, что они попадут в победители. Ну, бачете, я хочу пани, я хочу. Э -э -э додати, что не только Репинка тут представлена и да. у нашей студии и будет представлена да. на да. выставке, але это и Будяньская школа и і, и і, і, і чугуев и и Петегорск и Первомайский Балаклея все районных и вторая девять школ 9 школ и э, Харьковская четвертая школа искусств и вторая имени Левченко и mm -hmm. конечно Репинка и пятая музыкальная школа у нас по городу и области семь художественных

художественных отделений при школах искусств или музыкальных угу. школах. То есть художественное отделение и все такая конкуренция здоровая, приятная. Очень много работают над собой педагоги, дети растут. И э, э, вот э, Вера Александровна, наш большой друг, э, у нас выставки ежегодные, итоговые, именно на базе ее галереи. Тоже не дастся врать, что от года к году уровень Ежегодно. Вот, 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 Пани Виру, я хочу вам зараза дать слово. А дійсно, ви як галерист, а ви ну маєте можливість дещо збоку подивитися на те, як. Роз, зростають э, зростає якість, э, уровень зростає робіт, які э, рік від року беруть участь и в играх, а потом и выставляются. Знаете, тут, наверное, мне хотелось бы сказать такую фразу: стабильность признак мастерства. И что касается сотрудничества с Іриною э, Николаевной с учебно-методическим центром повышения квалификации, то это, наверное, идеально подходящая фраза, потому что Всегда, что касается организации, я не переживаю, потому что я знаю, что все будет хорошо, что я могу положиться на Лилию Николаевну, что все будет четко, продумано, mm -hmm. сделано. Ну, а работы, конечно, детские работы не могут быть плохими. То есть в любом случае, они, во-первых, они не врут, а во-вторых, ну, понятное он дело, шире, что... Да да, да, да. Естественно, какие-то будут сильнее, какие-то слабее, но в любом случае это Праздник хорошего настроения, это совершенно точно. И э, на этой выставке представлены каждого ребенка по две работы. Это одна работа конкурсная, вот из сказок «12 это месяцев, как иллюстрация, и иллюстративная. Да. А другая работа это домашнее задание, это натюрморты в основном. И, конечно. Хорошее настроение, еще раз повторюсь, обеспечено, потому что работа очень светлая. И... вы, извините, сколько, какие пропорции представления работы девчаток и хлопчиков? Кто больше малюет, девчаточек? Все-таки больше девочек, ну так получается, хотя мальчиков достаточно много, и в, среди лауреатов, ну, чуть меньше половины мальчики. Но это немало, согласитесь, это немало. Мальчики очень крепкие, очень хорошие. У нас еще работы здесь же среди победителей Чугуевской имени Репина. Угу. Это тоже очень крепкая, очень крепкая, очень хорошая, стабильная школа. Я тоже люблю и уважаю. Вот смотрите, в составе школы шесть педагогов, все, практически все педагоги высшей категории. Угу. А сейчас это заработать, поверьте, это многолетний, серьезный труд над собой педагога. Соответственно, а очень Это было легко заработать. Ну, думаю, вот, что вы знаете, в последнее время ужесточились требования к уровню Я педагогов. И они его держат, марку вот вот оттуда, например, если мы говорим о мальчиках, вот в этом году у нас среди победителей мальчика вот именно Чугуев. Вообще надо сказать, что Харьковская школа вот как заложена академизм, угу. грамотность, стабильность. И меня всегда очень радует, что нету шаблона, дети настолько разные. Разные техники, разный подход, разный внутренний мир. Mm -hmm. И это радует, что нет, вот это под одну гребенку не причесывают. Поэтому, mm -hmm. конечно... То есть фантазия все равно на первом уровне. А я уважаю работы Харьковской художественной школы. Вот я хочу сказать Леда Шам, что пани Виро, она... Досить часто бере участь у програмі Харків онлайн день, представляючи ті чи інші експозиції, які відкриваються у галереї мистецтва Слобожанщини. Ми говорили е, декілька разів про е, особливості саме Харківської художньої школи. Да. Що дійсно е, роботи Харківської художньої школи можна завжди впізнати да. і. Це, Они имеют певные видмины, вид э, робит иных художнических. У нас их несколько в Украине. Ну, скажем так, в принципе, если по большому счету, серьезно, да, то это Одесская, Киевская и Харьковская. Мы говорим о академической школе изобразительного искусства. Ну, Львов тоже. Львов там больше, ну, давайте честно говорить, народное направление, да, декоративное, декоративное mm -hmm. а mm -hmm. мы говорим ну, о себе по академической. Харьков, вот почему я говорила первый, первая женщина-художница Харьков, первая рисовальная школа Харьков, первая, давайте даже вспомним памятник, не, пусть небольшой, но первый Реп Шевченко да. в Харькове, самый большой и красивый опять-таки Шевченко. Харьков. Да, да, и все, э, имманизар, совершенно верно. И э, сама по себе структура, и даже есть учебники, которые появились в XIX веке именно Харьковы, харьковскими преподавателями, и до сих пор по ним работают. Вот настолько уровень. Совершенно верно. И такие глубокие корни. И вот такие глубокие корни. И даже если говорить о 19 веке, да, сделаем назад экскурс буквально на секундочку. И о Российской Академии живописи, ну тогда Украина была в составе. Лучшие представители и все это Харьков. Угу. Какое бы мы направление ни взяли. Поэтому это совершенно справедливо, это интересно и радует, что школа живет и развивается. И наши дизайнеры, и наши художники, и сегодняшний современный молодежь, когда уже идут сложные современные видения. Харьков, ну, слушай, да, в лидерах. Я э, так думаю, что наши глядачи матимут возможность Прийти 20, з 28 нагадую травня з четверга о 14 годині буде урочисте відкриття, і потім ще два навіть трошки більше ніж два тижні. Працюватиме експозиція в галереї мистецтва Слобожанщини. І наші глядачі можуть наочно наочно Убедіться. так дійсно побачити, які переваги є саме у харківській школі, але традиційно, пані віро безумовно протягом. Цієї цих двох злишком тижнів ще будуть певні акції, певні заходи заплановані у галереї Мистецтва Слобожанщини. Познайомте. Будь ласка, третього іюня кадню в галереї буде концерт. «Праздник мелодій і ритмов, дитського ансамбля, ліцей іскус на Бонвіраж. Угу. Приходьте обов'язково, гарантую, получите неврадне задоволстя. Е, в 17:00. Традиційний початок, ну, да. мабуть, постійні відвідувачі нашої програми знають, якщо ми говоримо про галерею мистецтва Бажачнини, то дійсно, традиційно заходи там починаються о 17 годині, всі вже знають, хто ходить. Так. Да. Також в той же 17:00 зустріч з організаторами виставки Дельфійські ігри 5» з учебно методичним центром підвищення кваліфікації это 10-го. июня, с Толочкой Ириной Николаевной, с Тамара Тамарой Михайловной, возможно, с преподавателями какими-то. Ну, будем приглашать. Ну, То есть, есть. Mm -hmm. в любом случае можно будет много интересного узнать о работе художественных школ области и непосредственно mm -hmm. центра. Это 10 числа в 5 часов. 11 числа в 6 часов, 18.00. Это наш уже тоже традиционный проект, проект открытое интервью. Приглашенный гость, директор Харьковского зоопарка mm, Григорьев Алексей Григорьев. Яковлевич. Да. И 12 числа это цикл лекций, предмет в искусстве взаимодействия знаков, лектор, искусствовед Коваль Олег Владимирович. Тема «Мотив детства. Дети в искусстве» угу. в 17.30. Добре. Ну что ж, насыщенная и, главное, интересная программа запланована на ближайший э... Декілька тижнів у галереї мистецтва Слобожанщини. А нашим літачам я хочу нагадати, що сьогодні ми говорили говорили про виставку, яка відкривається 28 травня. Виставка найкращих художніх робіт переможців п'ятих ювілейних дельфійських ігор Слобожанщини, надія, молодість, талант. Про ці заходи про виставку нам сьогодні розповідали Віра Лагутіна, завідуюча галереєю мистецтва Слобожанщини і Ірина Толочко, методист обласного навчально-методичного центру підвищення кваліфікації працівників. Культосвітних закладів. Дякую вам, шановні Спасибо. пані, за візит до програми Харків онлайн день. Шановні друзі, ми продовжуємо. Попереду багато цікавого.